По Украине! приветствуем Ну что, друзья мои, сегодня 24 серпня 2025 год, День независимости Украины. Каких-то огромных, знаете, празднований нет, потому что, понятное дело, если бы у нас были празднования, то я очень боюсь, чтобы нам сразу же прилетело бы. Тут же как бы все это дело понятно. Но, тем не менее, если вы посмотрите вокруг, вот у меня за спиной очень много народу сегодня на Крещатике. Люди вышли в центр. У людей прекрасное настроение. Люди поздравляют друг друга, отмечают это все дело. Вот. И ну, что вам сказать? Очень много молодежи. Да разных людей здесь, собственно говоря. Вот я вам сейчас покажу. Вот так, чтобы вы видели. Да. Просто народ гуляет, народ, как говорится, использует. Сегодняшний день по полной программе. И знаете, что всегда в такие дни, вот когда у нас какой-то праздник или что-то отмечаем и так далее, когда много людей, реально много людей на Крещатике или либо на какой-то другой улице Киева. Я почему-то вспоминаю 22 год, когда, знаете, город был пустым. Я выходил вот сюда на Крещатик, приблизительно на этот перекресток. И, ну, тут я был буквально в одиночестве. Один-два человека на Крещатике было. Был комендантский час почти почти знаете ага. ну, можно было выйти там из домой я уже точно не помню можно было выйти из дома по-моему с 12 до 16 и все потом комендантский час но вы знаете даже тогда даже в те моменты когда действительно все казалось плохо когда э, здесь не было людей когда на крещатике можно было вот реально я в тот момент меня тогда вот где вот за мной крещатик видите э, мне тогда казалось что я мог поставить раскладушку на этом месте и прилечь на этой раскладушке. И я думаю, что меня тогда никто бы не сбил. Я имею в виду март 2022 года, когда ты тут реально один. Один, еще пару человек, может быть, и все. Вот Так вот, сегодня уже полно народу. Люди вернулись, вернулись из-за границы. Что бы там ни говорили, сколько миллионов украинцев за границей. Я не знаю, правда это или нет. Но, ну, ребята, ну, ну, все в Киеве. Киевляне а в Киеве. Народу просто море. Киевляне в Киеве очень много приезжих. Понятное дело, сейчас не до, не до этих самых, не до туризма, не до путевок каких-то, не до походенек и так далее. Но людей много в городе, и сейчас и торговые центры забиты. И, ну, жизнь идет, жизнь, жизнь продолжается. Это то, чего так не хотел Путин. Путин хотел, чтобы, знаете, у нас тут наступила вселенская катастрофа, чтобы мы не имели никакой возможности знаете, вести ну, нормальную жизнь, как она может быть. И чтобы, собственно говоря, он хотел сделать из Украины кусок России, вот и все. Чтобы у нас был такой же кошмар, как у них. Так я, Путин, я таки имею тебе сказать, что ты пролетел, и ты поц, вот и все, собственно говоря. Просто пролетел. Так что, друзья мои, в Киеве все хорошо. И с, что очень важно, что у людей знаете, нету ни тени сомнения, что никакой России никогда в жизни здесь не будет, что, что у нас Украина. Знаете, что я вам скажу? Скорее, по поводу того, что там Путин э, думает захватить Украину и так далее, и так далее, мне почему-то кажется, что гораздо больше шансов на то, что над Кремлем будет жовто наш, точнее, правильно говорится, не желтый наш стяг, да, чем ваш вонючий, вот это такой фреш, будет когда-то над Киевом. Этого не будет. А вот, знаете, сине-желтый стяг над сине-желтыми стенами Кремля, это было файно.